Я хочу это увидеть. Как ты поступишь в итоге? Падение астероида? Теперь все человечество погибнет. Сегодня человечеству, каким мы его знаем, придет конец. Фильм Netflix. Анна. С этого момента, мам, только Джаин имеет для тебя значение. Мы здесь все умрем. Последние дни Земли. Джаин! Думаете, кто-то забрал его? Джаин! Как же я могу уйти одна, без него? Давайте сначала поднимемся выше, хорошо? Иначе мы умрем. Вам предстоит создать новое человечество. Вы наша последняя надежда. Мам! Мам! Мама! Мам! Если однажды эксперимент окажется успешным, Джаин, новая человеческая раса вернется на Землю. На это у нас нет времени, нам пора уходить. Да отпусти же меня, ради бога. Я говорю тебе, мы найдем и приведем его на крышу. Где мой сын? Вы сами знаете, что это последний день, когда он с вами. Я хочу его найти, пожалуйста. Я хочу это увидеть. Что ты сделаешь? Как ты поступишь в итоге? Всемирный потоп. С 19 декабря. Только на Netflix.